Светодиодные светильники Maxus Line – это современная альтернатива линейным светильникам с люминесцентной лампой Т8. Они подходят для освещения складских, офисных, торговых и производственных площадей, паркингов и бытовых помещений. Особенность этого светильника в том, что здесь используется специальная светодиодная плата, то есть в нем нет ламп, которая нуждается в периодической замене. Это готовое комплексное решение. Благодаря матовому покрытию рассеивателя, Maxus Line дает ровный и мягкий свет, от которого не устают глаза. Высокий индекс цветопередачи и широкий спектр видимого излучения позволяет создать освещение, максимально приближенное к естественному, яркие насыщенные цвета и большая палитра оттенков. Серия Lion имеет высокий уровень защиты от пыли и влаги IP65. Maxus Lion прост в монтаже и не требует обслуживания. Стандартные размеры и крепления позволяют легко устанавливать эти светильники на участке с уже подведенной электропроводкой без специального переоборудования. Кроме того, есть возможность магистрального подключения до 15 светильников в ряд. Чтобы работала вся линия, достаточно подключить электросеть к одному из них. Светодиодный светильник Maxus Line ⁇ надежный долговечный источник света для современного бизнеса. Он устойчив к перепадам напряжения и будет работать до 40 тысяч часов без необходимости обслуживания, а его энергоэффективность позволит вернуть вложенные средства меньше чем за год.